Приветствую вас, друзья! В этом видео мы поговорим о народных средствах на натуральной основе, которые помогут справиться с кашлем и не только. Это вторая часть видео о профилактике острых дыхательных инфекций. Кашель может появиться при различных легочных заболеваниях. Лечить нужно основное заболевание. Однако и сам кашель без внимания оставлять не следует. В этом помогут доступные народные средства на натуральной основе. Успокоить сильный кашель поможет морковный сок. Несколько корнеплодов моркови средних размеров натереть на терке, выжать сок, полученному соку добавить теплую воду 1 к 1 и сахар. Пить по 1 столовой ложке 4-5 раз в день до еды. Маленьким детям дают по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. Настой подорожника при приступах кашля. 1 столовую ложку измельченных листьев залить 1 стаканом кипятка, укутать и настоять 2 часа. Процедить. Принимать по 1 столовой ложке за 20 минут до еды 4 раза в день. Смесь солодки с медом. Измельчить корень солодки до состояния порошка. 1/2 чайной ложки порошка смешать с 1 чайной ложкой меда. Принимать 3 раза в день. Для борьбы с пневмонией и бронхитом возьмем 1 столовую ложку измельченной травы чабреца, зальем 1 стаканом кипятка. Далее это нужно томить на кипящей водяной бане 15 минут, настоять 45 минут, отжать, процедить, довести объем кипяченой водой до первоначального. Принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день до еды. Отвар солодки показан при широком спектре острых и хронических легочных заболеваний, как противовоспалительное средство. 10 грамм измельченного корня залить 200 мл кипятка и кипятить под закрытой крышкой на водяной бане 20 минут. Настоять 2 часа, сырье отжать, процедить, довести объем кипяченой водой до первоначального. Принимать по 1 столовой ложке 4-5 раз в день. При заболеваниях верхних дыхательных путей и кашле берем 5 зубчиков чеснока. Нужно их очистить, мелко истолочь, развести в стакане молока и вскипятить. Принимать в теплом виде по 1 чайной ложке несколько раз в день. Существует множество проверенных рецептов ингаляции. Положите травяную смесь или другое средство в миску или кастрюлю с горячей водой, накройте голову полотенцем и вдыхайте пары. Вот самые популярные из рецептов. Рецепт номер 1. Возьмите в равных пропорциях по 1 чайной ложке липовый цвет, эвкалипт, шалфей, крапиву и залейте кипятком. Дайте настояться 10 минут и начинайте вдыхать пары. Липа в совокупности с крапивой и шалфеем поможет обеззаразить дыхательные пути, отделить мокроту и снять воспаление. Рецепт номер 2. При сухом кашле, когда мокрота отходит тяжело, хорошо помогает содовая ингаляция. Растворите 2 столовые ложки питьевой соды в литре воды. Время ингаляции 10 минут. Рецепт номер 3. Хвоя отлично лечит кашель. Иглы хвойных деревьев залить на ночь холодной водой, потом эту смесь довести до кипения и дышать паром. Выбирайте то, что вам больше всего подходит. Если понравилось, подпишитесь. Хорошего дня!